Сегодня во всем мире креативная индустрия признана особым сектором экономики, основанным на интеллектуальной и творческой деятельности человека. Прежде всего, понятие креативной экономики связано с предпринимательской деятельностью, находящейся на стыке искусства, культуры, бизнеса, IT-технологий, киноиндустрии, импульсом которой является креатив человека. Якутия стала первым российским регионом, где на правительственном уровне был утвержден стратегический документ по развитию креативной экономики. Экосистемы взаимодействия креативных индустрий и других отраслей экономики, улучшающие конкурентоспособность предприятий и качество их продукции, способствующие их продвижению на рынках. Сегодня Якутия входит в десятку регионов России по экспорту IT-услуг, является IT-столицей Дальневосточного федерального округа и признана лучшим креативным регионом страны. И сердцем бурно развивающейся отрасли является столица региона. Большинство IT-предприятий работает именно в Якутске. Это тысячи специалистов и сотни организаций малого и среднего бизнеса. Сегодня на креативный сектор Якутска приходится формирование около 12% общего объема валового городского продукта. Это 3,7 миллиардов рублей. К 2030 году ее долю планируется увеличить до 15%. Надежной опорой для развития креативной индустрии стали ранее принятые Айсеном Николаевым решения. Благодаря этому в 2018 году в Якутске открылся первый на Дальнем Востоке IT-парк, который входит в инфраструктуру технопарка Якутия и стал крупнейшим в Дальневосточном федеральном округе. Сегодня его основная задача – помощь в развитии IT-компаниям, обеспечив их необходимой инфраструктурой и возможностями. За это время выручка резидентов составила около 5 миллиардов рублей. Это позволило трудоустроить более 1000 человек, а через программу акселераторов Фонда развития инноваций и инвестиций получили десятки стартапов. Креативное мышление, талант и современные технологии сделали возможным виртуальные экскурсии по Ленским столбам. Это уникальное 16-минутное путешествие с охватом более 100 километров. Виртуальная экскурсия выглядит следующим образом. Человек надевает VR-очки и сразу погружается в атмосферу лета и природы. Обзор в 360 градусов позволяет увидеть все, что находится рядом. Это и красивое небо, величественные скалы и неописуемые пейзажи. Так получилось, что во время подготовки к столетию СССР наш музей на 3-м этаже представляет экспозицию, где используются новейшие технологии, мультимедийные цифровые технологии. И как раз вот этот VR-тур, он как бы дополняет экспозицию, потому что мы здесь рассказываем о истории нашей республики, о культурных традициях. Ну и еще плюс получается знакомим с природой Якутии. Здесь, в устье реки Буотама, в Якутии, мы начинаем наше путешествие по национальному природному парку Ленские столбы. Этот проект направлен как на жителей Якутии, так и на гостей республики. Как отмечают организаторы, это новый импульс в развитии региона. Дополненная реальность позволяет восхититься удивительными видами природного парка и узнать много новой и интересной информации. В конце 2022 года в Якутске начал работу креативный кластер «Квартал труда». Сегодня это стержень креативной индустрии всего региона. Кластер создан на базе территории опережающего развития. Ее резиденты получают существенные налоговые льготы, льготы по страховым взносам и административную поддержку. На сегодняшний день резидентами кластера являются 70 компаний, но к 2024 году их число должно вырасти до 150, а общее число рабочих мест составит 1250. Ключевые сферы деятельности резидентов кластера – это кино, анимация, медиа, цифровой контент и дизайн. Одним из резидентов кластера труда является медиалаборатория, которая позволяет проводить постпродакшн кино на профессиональном уровне. Она включает в себя студии цветокоррекции, обработки и сведения звука, а также единственную на Дальнем Востоке студию виртуального кинопродакшна на базе технологии XR, объединяющей понятия виртуальной и дополненной реальности. Сегодня, благодаря кварталу труда, благодаря поддержке,
Эта студия появилась у нас. Она, конечно, не в таких больших объемах, как в Америке, но у нас тоже достаточно внушительные размеры. Студия XR позволяет нам размещать наших актеров в том пространстве, которое необходимо режиссеру, в том пространстве, которое задумано по сценарию. Сейчас мы с вами находимся на Марсе, но это может быть, если у вас фильм летний, а монтируете вы зимой и не успели что-то доснять, мы можем точно так же загрузить сюда природу Якутии. Или если вы снимаете какую-то фантастику, вы можете оказаться в каких-то параллельных мирах. Также здесь можно снимать клипы, какие-то элементы, может быть, для рекламы. Очень большой спектр возможностей. В Якутии к числу приоритетных направлений креативной экономики отнесены IT-отрасль и разработка игр, медиа и производство цифрового контента, ювелирный дизайн, анимация и кино. Сегодня самобытность якутского кино нашла своего зрителя. Это подтверждают успехи не только внутри страны, но и далеко за ее пределами. На фильмы собственного производства пришлось более 50% кассовых сборов в кинотеатрах республики. Якутское кино – это уже состоявшийся факт. Наши режиссеры и актеры известны по всему миру. Выигрывают престижнейшие международные конкурсы, а самое главное – начали зарабатывать деньги. Сегодня якутский кинематограф перебил очень важную отметку – это 50 миллионов по кассовым сборам. И такие талантливые люди при государственной поддержке и создании необходимой инфраструктуры готовы будут обеспечить нам прорывное развитие. Толчком к дальнейшему развитию якутского кино стало поручение президента страны Владимира Путина о создании в Якутске многофункционального кинопавильона полного цикла. В республике и в частности в столице региона креативная индустрия в числе лидеров по Дальнему Востоку. 90% экспорта IT-услуг приходится на Якутию. Оценивая сегодняшний рост отрасли, к 2030 году ведущие роли будут у IT, разработки программного обеспечения, а также анимации, музыки и кино. Доля последних в креативной экономике и вовсе вырастет в 10 раз.